Красота какая. Вот вам апрель месяц. Восьмого апреля. Как вам нравится? Мне очень. Пусть лучше снег идет, чем мороз на голую землю, на голую. Красиво. Прелесть просто. Ой, красота. Сходила, погуляла, сходила в гости в клуб пенсионеров. Так, дружненько посидели. Хорошо. На май у меня поездочки опять. Ой, какой... Да, март, апрель, май, правильно. Совсем спуталась с месяцами. Сейчас у нас апрель. В мае у меня уже 2 поездки. Одна в Стокгольм и одна в Польшу. В июнь у меня тоже будет поездка. Венспилс. Так что такие делишки. Хотя в июне у нас обычно еще у меня слет бывает. Ну, не знаю. Возможно, я в Венспилс съезжу лучше. А может, еще попаду и на слет в Швентое. Ну, поживем, увидим. Всему свое время. Посмотрела в календарь. Увы, в Швентое я не попаду. Снег закончился и красота. Смотрите-ка, чистое, все растаяло. Прелесть. Всем привет-привет. Хорошего дня всем. Красота. У нас сегодня 3 градуса тепла всего лишь. Совсем хорошо. Теплый. Вот вам апрель. Со снегом. Снег был периодически пару раз. Небо очень темное. Наверное, опять придет снег. Но это уже не удивляет нас. Такой апрель. До середины апреля у нас такая будет погода. Ненормальная. Была в магазине в Пепке. Кое-что померила, посмотрела. 2 вещички купила. 2 тряпочки себе, обновочки. Дома покажу. А больше ничего. Вот, чуть-чуть посидела на солнышке. И снег начался, как и говорила. Что скоро начнется снег. Опять начался. И сильный такой. С ума сойти. +3. Уже в 5-й раз, наверное, этот снег сегодня. Ну вот, моментом все замело опять. Видите, что творится? Вот так у нас сегодня такой день. То солнце, то снег.
Красота, но красиво. Зима не хочет уходить, и все. И так всю неделю будет. Еще и по ночам -4. Все, пошла домой. Хватит, нагулялась. Вот он, хек. Уже зажарили. Аппетитный, вкусный и красивый. А это покупочка с Тему. Зеленая. Режет прелесть. Опробовала. Тонкие, но хорошие. Красота. Хек жареный и рулетик из лосося с прошлых покупок. Справа можно посмотреть, нажав на ссылочку. Итак, маленький перекус. И я вам покажу, что я сегодня купила. Пару тряпочек, точнее 3 тряпочки. Хорошего просмотра. Вот такая кофточка с длинным рукавом под куртку. Рукава можно загибать. Довольно-таки интересно. Ткань, посмотрите, какая прелесть. ХБшная. Очень хорошая. И здесь у нас что имеем? 7 евро всего лишь. Взяла побольше размер XL, чтобы было посвободнее. Цвет малиновый. Вот такой, как сейчас и вы видите. Вот такой. Такая вот рубашечка с воланчиком. Но он не болтается, как-то не стоит дыбом. Прилегает хорошо. Пуговки. Расстегивается полностью. Длинный рукав. Манжетики. Очень приятная ткань. Здесь 100% написано вискоза. 100%. Это как штапель. Очень приятная. Так, размер вот я поэтому всегда беру 12 УК. А так он получается европейский, я даже не знаю, 42-44, наверное. Так, цена. Цена у него 10 евро. Цена очень тоже хорошая. Качество очень хорошее. Довольно. Прям ткань такая нежная. Но вы ее даже видите. Вот как сеточка такая нежная. Но она не просвечивает. Так. И третье. Это ночная рубашка. Длиной у меня где-то ниже колена. Чуть-чуть. На пару пальцев. С красивым таким узорчиком. Это напечатано.
свободная. Хоть Элку взяла, но она мне свободная, конечно, совсем. Рукавчик хороший. Такой подгиб. Ткань. Сейчас фокусируем. Видите, ткань какая очень хорошая, нежная, хорошая такая. Стоимость ее 4,50. Но этикетка уже сорвана. Сполоснула. Это я ее уже приготовила на сегодня одеть. Красота. Спасибо всем, кто досмотрел до конца. Спасибо за лайки. Всем очень благодарна. Желаю всем хорошей погоды, тепла и мира. И пусть будет у всех все хорошо. Всех обнимаю. Пока-пока.